романс «Ночной смотр» Глинка сочинил на текст австрийского поэта и драматурга Йозефа Кристиана фон Цейдлица в вольном переводе Василия Жуковского. Это романс-фантазия, романс-баллада, романс-декламация, где почти отсутствует характерная для Глинки распевная мелодия. Он пересказывает бытовавшую в то время во Франции легенду о Наполеоне. Полководец по ночам вставал из гроба и совершал осмотр своих войск. Поэт, а затем и композитор, живописно отобразили картину необычного призрачного парада. Впоследствии это был один из любимых романсов Федора Ивановича Шаляпина. А сегодня романс «Ночной смотр» исполняет для вас Владимир Бурбунов. Поднялись из темного гроба, так старым солдатам своим.